Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и мой сегодняшний собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Украина передаст стратегические запасы титана под контроль США. Откуда на Украине ничейные запасы титана и к чему это сулит рынку титана? Александр, вам слово. На нескольких китах. Кит первый. Данные геологической службы Соединенных Штатов Америки. Ну, вот, знаете, у меня некоторая такая привычка есть, что если я вижу какие-то данные в стиле «невероятные богатства», то мне интересно, а сколько конкретно? И так как э, одна из наиболее структурированных баз данных о запасах полезных ископаемых есть у геологической службы Соединенных Штатов, то вот я воспользуюсь ее данными. Тем более, как я понимаю, в этой ситуации Соединенные Штаты с ее геологической службой вроде как вовлекают в эту историю. То есть они к ней имеют самое прямое отношение, поэтому это также дает мне право, это вот еще один кит, почему я именно на эту базу данных буду ссылаться, потому что Соединенные Штаты. Это их данные, э, это их база данных, и так как им пытаются что-то втюхать, то давайте посмотрим, а что про это думают не политики из Соединенных Штатов, а геологи из Соединенных Штатов. Ну и третий кит, который вот позволяет мне, дает мне моральное право по этому поводу высказываться, это ну, открытая информация, которая была озвучена за последние месяцы. И вот если позволите, я как раз с этой информации и начну. Правительство Украины сегодня, это ноябрь 2024 года, забегая вперед, замечу я, приняло решение о продаже государственного пакета акций ОГХК, Объединенной горно-химической компании. Победитель аукциона предложил около 4 миллиардов гривен. Ого! Около 4 миллиардов гривен. Это потрясающая сумма. Правда, в пересчете на доллары это где-то 97 миллионов долларов. А что это за компания такая? А это крупнейший производитель титана с мощностями, если память меня не подводит, в Днепропетровской и в Житомирской областях на территории Украины. Кстати, а кому продали в ноябре 2024 года эту компанию? Ее продали предпринимателю из Азербайджана. И я у себя в соцсетях уже выкладывал эту информацию, тут же в комментариях люди мне стали напоминать про Мотор Сич, что ну если что, так легко отберут, вон у китайцев отобрали. Ну, во-первых, дорогие друзья, ситуация несколько отличается, как мне кажется, даже чисто формально. Тут деньги уже уплочены за эту компанию. Но проблема не в этом. Проблема не в том, могут отобрать, не могут отобрать. На мой взгляд, самая главная составляющая здесь вообще другая. Самая главная составляющая – 97 миллионов долларов. Огромная величина, правда? Колоссальная для каждого отдельно взятого зрителя этого видео. А вот за такую компанию нет. За такую компанию это очень скромная величина. Это очень скромная сумма. Тут, правда, на покупателе лежит обязанность расплатиться по всем долгам, в том числе по долгам по зарплате. Людям зарплату не платят на этом предприятии. Ну, вы помните, да? Недра Украины такие богатые, ну такие богатые. Да просто копнуть, так весь мир можно залить этим титаном, ураном, литием и так далее, и так далее, и так далее. Ну вот, одно из крупнейших предприятий, в целом крупнейших, и крупнейшее на территории Украины продано за 97 миллионов долларов. Какие суммы озвучивались Трампом, какие суммы озвучивались Зеленским и прочими вот этими персонажами?
что-то порядка 300, что-то порядка 500 миллиардов, по-моему, долларов, да, за все про все. Не так ли? Это, во-первых, было, дорогие друзья. Вот к вопросу об открытой информации. Какой вывод из этого мы можем сделать? Первое. Это все стоит довольно дешево. Второй вывод. Это уже продано. Это уже кому-то принадлежит. И тут я, если позволите, обращу внимание, мы перейдем сейчас к статистике, но я обращу внимание вот на какое обстоятельство. Мне оно кажется еще более значимым, чем те копейки, которые заплатили за вот это предприятие. А именно, дорогие друзья, а присутствовал ли американский капитал на территории Украины в десятых годах? Кто сказал присутствовал, те молодцы. Присутствовал ли американский капитал на территории Украины в нулевые годы? Присутствовал. Имелось ли политическое влияние Соединенных Штатов на политическое руководство Украины в нулевые годы? Имелось. А имелось ли это влияние и присутствовал ли американский капитал в 90-е годы? К чему я это? А я это, дорогие друзья, к тому, что передо мной, ну, не знаю, как вы это воспринимаете, вот я про свое восприятие, как будто разыгрывают какой-то не очень хорошо поставленный спектакль, в рамках которого бегают разные персонажи, обмениваются репликами, и я вот вижу, что они эти реплики очень плохо выучили. Очень плохо выучили реплики, потому что они зачастую подают их не в попад. Но меня смущает не это, меня смущает общий характер этого спектакля, еще раз, мое личное восприятие. Может быть, я глубочайшим образом заблуждаюсь. Я, давайте вот это проговорю, а дальше, ну, чтобы было понятно, что я понимаю, что это мое личное мнение, а не истина в последней инстанции. Вот я понимаю, я могу ошибаться. Мое личное мнение – это плохо разыгранный спектакль, спектакль импровизационный, то есть спонтанный, разыгрываемый плохими актерами. Человек, который играет президента Украины, он так себе актер. Ну, так, вдруг кто не понимает, вот, он так себе актер, очень. Так вот, плохими актерами, которые в импровизацию не умеют, как говорят сейчас, от слова совсем. Просто что это за история про распродажу недр? Что это за история про попытки впихнуть, спихнуть, втюхать, любое слово можно подобрать. Оно, все тут годятся. Каким-то внешним покупателям из Соединенных Штатов. Какие-то украинские недра. Что Соединенным Штатам мешало до этих недр добраться при Кравчуке, при Кучме, при Ющенко, при Януковиче? Кстати, Кучму можно 2 раза упомянуть. Кто понимает почему, напишите в комментариях. Байт на комментарий? Да, но мне будет приятно. Так вот, при Януковиче, при Порошенко и, наконец, при актере, который играет президента Украины. Что мешало? Наверное, просто весь народ Украины, гордо выпитив грудь одну, мешал этим клятым американским капиталистам добраться до украинских недр. Нет. В первую очередь, им добраться до украинских недр мешали собственники тех предприятий, которые эксплуатируют эти самые недра. И что характерно, собственники этих предприятий – это вполне конкретные лица, ну, иногда это государство, но хопа, и государственная компания, занимающаяся титаном, вдруг неожиданно становится частной, приватизируется. Теперь у нее есть, ну, частный хозяин. И так практически со всеми предприятиями, которые относятся к производству тех или иных металлов, о которых говорит актер, исполняющий роль президента Украины. И металлов, о которых говорит бизнесмен, исполняющий роль президента Соединенных Штатов.
Вот эти люди, они куда-то делись, эти вот собственники? Нет, я понимаю, что... А вот сейчас США придут, стукнут кулаком по столу, и как посыпятся головы. Правда, что ли? Это так работает? Вы знаете, как это неудивительно, но прийти, стукнуть кулаком довольно тяжело. Потому что у людей, у которых есть миллиард другой, а у многих украинских олигархов есть миллиард другой, ну, несколько сотен миллионов точно есть. Так вот, у этих людей, ну, есть какие-то свои силовые структуры, такие маленькие, вот, знаете. И вы можете очень долго стучать кулаком по столу, можете своих каких-нибудь силовиков присылать, чтобы они с этими силовиками порешали, можете что угодно предпринимать. Но тут вопрос, как далеко вы готовы зайти. Ну, то есть вы готовы там Порошенко голову открутить, Ахметову голову открутить. Не, с Фирташем разобрались в какой-то момент, вот в 13-14 годах с ним разобрались. Точнее, в 13 году он вот заходил в некоторый бизнес, связанный с некоторыми критически важными элементами, а потом его из этого бизнеса, насколько я понимаю, ситуацию немножко турнули. Но турнул кто? В первую очередь американцы турнули? Или местные турнули? Которые друг с другом грызутся, как не знаю кто, пытаясь друг дружке глотку перегрызть, чтобы урвать кусок, до которого этот дотянулся. А вы что хотите сделать, чтобы эти все люди, они против вас объединились? То есть сейчас для них главные враги это кто-то вот эти ближние, там, Ахметовы и прочие там Пинчуки. Друг дружке они враги. А так придет какой-то внешний дядя Сэм и скажет, теперь это все мое. На каком основании? И тут окажется, что есть общий враг у этих вот персонажей. То есть, если вы хотите их объединить, чтобы они общими усилиями просто сковырнули действующую власть, чтобы они с новыми усилиями просто начали смотреть по сторонам, кто их поддержит. Ну, если своих сил будет не хватать, надо будет посмотреть. Ну, помните, как был один вот поднявший восстание против польских панов. И он тоже вот сначала сам, а потом пришлось смотреть вокруг, кто поддержит. Там крымский хан не очень. Там может быть русское царство. Давайте с Москвой договариваться. Вы этого хотите? Нет, ну, если этого хотите, то, конечно, да. Вот эта идея о распродаже недр, она просто прекрасна. Еще раз. Это же не абстрактные недра, знаете, недра принадлежат народу. Это все здорово. По-моему, в Конституции Украины что-то такое тоже написано. Но только эти недра разрабатываются конкретными предприятиями, и большая часть этих недр, подавляющая часть этих недр, кому-то принадлежит. Это, мне кажется, важная составляющая. Извините, что, знаете, такая легкая, немножечко широкими мазками политология у нас тут пошла с уклоном в экономику. Но может быть, просто может быть, на Украине так много этого титана, что Штаты вцепятся зубами в Украину, от всех отобьются, от Китая, от России. Кстати, Китай тоже придет и скажет, там Порошенко, Пинчук, Ахметов, прочие, хотите, помогу? Ну, в такой ситуации, как думаете, согласятся? Согласятся помочь? Чтобы им помогли, точнее. Согласятся? Мне кажется, согласятся. Так вот, может быть, там так много этого титана, что вот игра будет стоить свеч. От России отбиться, от Китая отбиться, и вот вцепиться в Украину и выкачивать оттуда этот самый титан, который почему-то не выкачивали в каких-то невероятных масштабах все эти 30 лет. Александр, большое спасибо за комментарий. Друзья, подписывайтесь на Александра Фролова в Телеграм, подписывайтесь на Геоэнергетика Инфо в Телеграм. Ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на просторах интернета без монетизации. Спасибо, до новых встреч. Всего хорошего.